Одну простую сказку, а может и не сказку, а может непростую, хотим вам рассказать. Ее мы помним с детства, а может и не с детства, а может и не помним, но будем вспоминать. Злодеям он покажет нос, рассмешит друзей до слез. Он очень скоро будет тут. Скажите, как его зовут? Он окружен людской молвой. Он не игрушка, он живой. В его руках отчасти ключи, потому он так везут. Все песенки о нем поют. Скажите, как его зовут? Мы бандиты. Гангстерито, мы кастето, пистолето, ой, ес. Мы стрелянто, убиванто, украданто, то и это, ой, ес. Банко тресто, президенто, ограбранто, un momento, ой, ес. Я того же мнения. Дождь бьет в окно, хмурится природа. Но известно давно, нет плохой погоды. Все желтеет кругом и уходит лето. Неприятность эту мы переживем. Между прочим, это мы переживем. Вот оно какое наше лето. Лето яркой зеленью одето. Лето жарким солнышком согрето. Дышит лето ветерком. Пусть мама услышит, пусть мама придет. Пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не должно быть на свете, чтоб были потеряны дети. Ведь так не должно быть на свете, чтоб были потеряны дети. Теперь мы вместе это плюс.